лесу собрались именины. На них был заяц приглашен. И до того нажрался, сука, что встал на стол и речь повел. Хозяйка, блядь, пирог говно, котлеты с ебаной конины. Отдайте шапку и пальто, ебал я ваши именины. Тут еж, бала, вмешался в разговор. Я Леву позову. Ебал я рот твоего Леву. Тут из кустов выходит Лева. Кого-кого, говорит, косая, блядь, ты собираешься ебать? Тебя, меня, я царь зверей. Ебал я рот, говорит, таких царей. Зайчишка свистнул пару раз, из лесу шобла прикатила, и Леве тут такой пизды вломила, что Лева 3 года мохом срал, косого лихом вспоминал. Ну и гусь не растерялся, хватит пузырь и в лес съебался. А лиса ему вдогонку, сука, падла, спиздил самогонку. А бесстыжие газели так набздели, аж на окна запотели. А бесстыжий дикобраз пернул раз, и свет погас. Свет, конечно, починили, а ему пизды вломили. А бесстыжая горилла на комоде хуй дрочила. Сливала маловью прямо в ротик соловью. Соловейчик злился, вынул хрен и застрелился. А теперь лежит, не дышит, только яйцами колышет. А так, мораль той басни такова. Толпой зайцы отымели льва. Да я знаю. Все-все. Салмой. Халзой. Нормально.